Василий Иванович, первый, возможно, такая ремарка, прошу прокомментировать ваш адрес. Вот вы только что сказали, что если этот меморандум не поддерживают те или иные персоны или общественные организации, будет видно, кто за, ну, если так простым языком говорить, да, за поддержку, за решение проблем государственного народа, кто против. Вот вы не раз говорили о том, что, не берусь оценивать, справедливо или нет, что Меджлис клеймит несогласных с его позицией людей всяческими там, да, нарицательными названиями. Не кажется ли вам, что вот эта ваша реплика, она тоже каким-то образом напоминает клеймо и несогласные с позицией этого меморандума, или же несогласные с тем, просто там, с вашей позицией как члена отдельных организаций, вы тоже уже пытаетесь клеймить? Нет, мы никого клеймить не будем. Дело в том, что мы просто будем информировать общество, кто подписал документ, а кто не подписал документ. И каждый соотечественник, и каждый живущий в Крыму человек, ну, допустим, в своем сознании и здравии, сам сможет сделать вывод из этого факта, понимаете? Важно, что мы же не закрыты, и будем предлагать подписать его абсолютно всем. В том числе у нас есть такие предложения в этом собрании фронта о том, чтобы предложить в первую очередь подписать этот документ, чтобы снять вот этот постоянно муссируемый вопрос противостояния внутри крымско-татарского сообщества, предложить подписать этот документ всем делегатам 5-го Курултая, 250 человек, всем членам Меджлиса и всем руководителям региональных Меджлисов. То есть мы готовы увидеть их добрую волю в решении главнейшего для нации вопроса в лоббировании принятия до 18 мая 2012 года закона, восстанавливающего права крымско-татарского народа. И еще есть небольшой вопрос, без личности, кто возьмется ответить. Вот сейчас у многих возникают такие опасения, что вот то чрезвычайное собрание, которое наметили, ну, если как тенденция в СМИ, да, которые наметили оппозиционные к Меджлису силы, планируемый помимо 18 мая на Центральной площади, может спровоцировать некий конфликт на этом травном митинге из-за того, что какая-то определенная там часть поддержит Меджлис, который, скорее всего, с вами не согласится, да, с вашей позицией, какая-то часть участников этого митинга может поддержать вас. Не боитесь ли вы, что это может привести вот к неспокойствию, к некой потасовке на этом траурном собрании? У нас совершенно спокойно к этому отношению, мы ни с кем потасовку затевать не будем. И организации, входящие в Крымско-Татарский народный фронт, не были замечены или отмечены в том, чтобы они когда-либо с кем-либо затевали потасовку. Если кто-то с кем-то хочет затевать потасовку вообще в жизни, то просто пусть имеет в виду, что у того, с кем он затевает потасовку, есть право на необходимую оборону. Ну и можно я в продолжении скажу, с момента анонсирования о создании Крымско-Татарского народного фонда, естественно, мы, как руководители, входящие в этот фронт, в совещательном режиме, встречаясь с простыми людьми, крымскими татарами, с руководителями различных организаций, коммерсантами, бизнесменами, я лично задавая вопрос, как вы считаете создание подобного только под одним вот этим вот вопросом, это поможет нам? Да, естественно, все очень благоприятно воспринимают эту идею, не ставят вопрос, что это оппозиционный кому-то там руководитель. Вы поймите, что такое оппозиционность? Это несогласие того или иного, будем говорить, управленческого решения той или иной персоны, находящейся на Шмидта-2. Поймите, когда люди начинают свое же положение трактовать по-разному и находят крючки, чтобы его не исполнять, естественно, остальные, которые прилежно исполняли те или иные положения, начинают возмущаться. Ребята, вы приняли одно, а наяву у вас другое.
То есть вот тогда становится оппозиционным. Здесь же, будем говорить, Крымско-Татарский народный фронт, я думаю, представит все те руководители, которые болеют там, за язык, за восстановление языка, за возвращение, за то. И в своде этого эти люди будут стараться снять основной вопрос, а потом уже реализовать свои функциональные направления. Я попытаюсь тоже ответить, добавить, потому что вопрос очень важный, и многих этот вопрос беспокоит. Дело в том, что развитие событий 18 мая 2012 года во многом будет определяться тем, какое решение к этой дате примет украинская власть. Если украинская власть наконец-то осознает всю серьезность постановки вопроса и адекватно подойдет к тем требованиям, которые перед ней поставили ветераны национального движения крымских татар, поддержанные общественностью крымско-татарской в рамках Крымско-татарского народного фронта, и будет принято соответствующее адекватное решение, поверьте мне, все крымские татары в этот день придут отметить День памяти как величайший праздник и как день начала возрождения крымских татар. Конечно, может быть и другой реакция, когда украинская власть опять останется глуха к требованиям нации. И здесь уже, естественно, будет совершенно другая подоплека этого митинга и другие документы, которые будут предложены принять этим легитимным общенародным собранием, если на это собрание придет более половины представителей крымско-татарских семей. Вот, по нашим расчетам, в Крыму сейчас где-то 70 тысяч крымско-татарских семей проживает, и если будут представители представлены 35-40 тысяч, объединенные одной волей, наконец-то получить то, что положено по праву, по естественному и по юридическому, я думаю, что голос такого собрания, он будет услышан и не будет проигнорирован. И это не будет являться поводом для того, чтобы внутри этого собрания происходили какие-то битки, противостояния и так далее. Это может быть только искусственным образом спровоцировано. Но, как сказал Надир Бей, пусть те, которые готовят какие-либо провокации против крымско-татарского народа и против Крымско-татарского фронта, знают, что они, тот, против кого направлена провокация, имеет право на достойную оборону. И эта оборона будет продемонстрирована. Я не могу просто единственное понять, сценарий этого мероприятия. Да, с одной стороны, меджлис на балконе театра. Будет у вас отдельная сцена или как это все будет происходить? Вы уже думали об этом? Можно я отвечу? Митинг 18 мая – это событие республиканского уровня. Он готовится не одной отдельной организацией, которая собирает людей и распределяет, кто где будет стоять. В нем в организации этого митинга принимает участие Совмин Крыма, горисполком города Симферополя. И я думаю, что скорее всего принимают участие и все силовые структуры, даже не Крыма, а Украины в целом. Поэтому сценарий этого митинга будет писаться в большом кругу. И это будет предложено правительству Украины, чтобы и правительство Украины, и Крымско-Татарский народный фронт совместно написали сценарий этого митинга. Как он будет проводиться, кто будет на нем присутствовать, какие документы на нем будут озвучены. И только вот в таком обоюдном содействии мы можем рассчитывать на то, что этот митинг пройдет правильно, хорошо, используя для народа и Украины. Нет, давайте мы не будем спешить. Сначала давайте мы создадим этот народный фронт, народное единство вокруг этой цели. Поверьте мне, действительно, как правильно, совершенно справедливо сказал Ринат Шаймарданов, это собрание или форму проведения собрания, если на то есть добрая воля всех сторон, можно будет выбрать наиболее оптимальную и адекватную для той ситуации, которая созреет к 18 мая 2012 года.